Такая красота в лесу. Небо голубое, а воздух не передать. Столько кислорода. Такая красота, дышу, не могу надышаться. Очень довольна, что я выбралась в лес погулять. Земля влажная после дождей. Вот такой вот зеленый мох на земле. Такая красота. Кто тебя разбудил? Отдыхай, отдыхай. Устал. Все, лежи. Вот такие старые маслята нам повстречались. И все.